Marvel Studios решили более не скрывать главный спойлер громовержцев. Далее последуют настоящие спойлеры концовки фильма. Те, кто посмотрел фильм, в курсе, что в финале команда стала новыми Мстителями Земли, сменил свое внегласное название Громовержцы. Так вот, пиар-компания фильма более не стала скрывать этого, и в открытую постепенно заменяет заголовки на постерах к фильмам. Теперь Астерикс в конце названия обрел настоящее значение. До этого он был в конце прежнего заголовка, а теперь в начале нового. Новые Мстители. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, чтобы оставаться в курсе всех новостей самыми первыми.